Тут не був рік, так проходив мимо, а зараз стоїш, мурашки по спині бігають, сповідаєш, як це було. І якщо нас зараз розхитають, це тільки на руку нашим ворогам. Якщо щось робити, треба робити по закону. Ви знаєте, якщо буде. честным, я пенсионерам в определенном возрасте, можно было на русском сейчас, я вообще запретил голосовать. Они, прошу прощения, свою жизнь прокомпассировали, а сейчас вот молодежь из-за них страдает. Молодежь должна решать. Студенты всегда, во все времена были, еще когда Украина была под Российской империей, они всегда были форпостом тем, которые вот меняли что-то в обществе. То есть они на позитив настроены, они хотят изменений в этом мире. То есть у них мозги не зашорены, у них глаза не зашорены, они готовы идти вперед, э, что-то новое привносить. Ну но вот эта косность, это пенсионеров, особенно вот эти коммунисты, кто был... ну, ну Да, вы заслужили свою пенсию, вы всю жизнь работали, получайте, но не мешайте людям, не мешайте молодежи жить. Я думаю, да. Вы знаете... Э, Нужно было стране вот какое-то кровопускание, то есть мы настолько привыкли жить в этом каком-то таком, знаете, как маленькая помоечка, все привыкли, там чуть-чуть украл, скушал, там чуть-чуть, все спокойно, все тихо, а, знаете, как у украинцев, обычного он и вышли. И вот всю жизнь мы на вот этой окраине жили, а вот эта встряска, она нужна, то есть а, сейчас самые активные, самые вышли вот на повестку дня, вот они впереди, и вот они должны тон задавать, они должны идти в политику, они должны... Ну, Украина, по сути, поменялась. В любом случае, мозги людей поменялись. То, что у нас не поменялось очень много ну, по власть придержащих, особенно в судах, во всех этих. Это один вопрос. У людей мозги поменялись, а это уже немаловажно. Вы знаете, я никогда не видел людей такими сплоченными. Я все же служил ну, в системе, я служил в спецслужбах, то есть я все время был связан с этой системой. Во время помаранчевой революции я, образно говоря, только ждал команды, когда мне дадут на разгон того Майдана. И слава Богу, слава Богу, что тогда хватило у Данилыча мозгов как-то это все пропетлять. Слава Богу. Потому что ну, могло начаться еще тогда все это. А здесь уже была совсем другая ситуация. То есть мы четко понимали, что происходит. Я служил в армии, и вот основная масса офицеров тогда понимала, что происходит. То есть эти все офицеры были возмущены происходящими событиями. И если бы даже дали армию команду, я сомневаюсь, что кто-то пошел бы сюда на Майдан.